запускаем гидродинамичную машину открываем внизу декомпрессор раскручиваем это будет гидроразмыва пока все мыть пистолет мыть фасады, плитки, в крыши сейчас на 30 литров 350 бар. Форсунка и угол Форсунка стоит маленькая, на 8. Для эксперимента, для пробы. Нормально. Вот у нас 70 литров. О, ты ее мою. Форсунка 70 литров. Да, если меняем форсунку, на 100 литров, то за рукам мы включаем два аппарата одночасно. Или работаем по очереди. Одним аппаратом кормим, другим размываем пистолетом. Вот, например, как вот тут. Все.